Так, ребят, опять на обзорчике мой личный автомобиль. Будем менять направляйки суппортов. Болтаются суппорта. Взял вот такие вот силиконовые пыльники от Газели. Резиновых не было в наличии. Вот такую вот смазку для суппортов. 71 рубль стоит смазка. Пыльники не помню почем. Что-то там рублей по 10, наверное, по 15. И вот такие вот болты. Задние придется, на жопу придется их чуть-чуть отрезать. Они будут длинные на жопу. Короче, стоимость одного болта, вот так вот все в наборе, 35 рублей. Их 8. Думаю, это гораздо дешевле, чем какие-то китайские аналоги. Ну, посмотрим, как будет работать. Будет плохо работать, потом досниму видео продолжение. Чудо как. Ну, помчали. Будем разбирать, буду показывать. Чудо как. Покажу сейчас, как они телепаются в снятом состоянии. Ну, без колеса имею в виду. Тарахтят они и все такое. Ну, по машине еще вылезла проблема. Стучат сзади маятник. Ну, как яйца их называют. Короче, сзади две тяги идут от колеса. От одного колеса, от другого. До центрального, до середины машины. Там, где запаска лежит, до корыта до этого. Посередине между ними стоит такой маятник. Вот так вот он работает. Одна тяга, короче, давит вверх, грубо говоря, другая в этот момент давит вниз. Вот так вот они работают. Вот начал тарахтеть эта херня. Короче, я возил всякую херню. Там штукатурки, шпаклевки для ремонта. Ну, короче, раздрочилась она. Будем ее еще тоже менять, но я сейчас только закажу ее. Нету ее у меня. Сейчас пока дело не о том, чуть-чуть отвлекся от темы. Дело пока у нас в суппортах. Покажу, как это все делается. Сам ни разу этого не делал. Ну, конкретно на этой машине. Ну, ничего сложного нету, все покажу. Так, ребята, ну начал с жопы. Короче, вот так вот они, смотрим. Это задние, передние телепаются еще больше. Потом покажу, передние телепаются. Вот так вот берем суппорт. Так вот он телепается. Вот такие вот дела. Еще можно вот тут вот просверлить дырочку, поставить пружинку, скобку, вот так вот стянуть, чтобы они не разбивались в дальнейшем. Пока будем делать так. Ладно, погнали разбирать. Ребят, вот такой прикол смотрим, да? Вот они, как мы смотрим видосы, там показывают, ставьте современные, да? Вот они, все, они с резиновыми концами, да? Вроде бы как бы стучать не должны, но я вам показал, как они себя ведут. Это те, что стояли, смотрим, да? Увеличенная вот эта часть. Но здесь ее не просверлили. Видим, да? Не заходит, нету захода. Заход не просверлили этот. Поняли, да? Ну, с одной стороны, это и хорошо. Газелевских такой херни нет. Ну все, буду показывать дальше. Короче, ребята, принято устанавливать пыльники заводские, потому что эти, ну, они, во-первых, целые, во-вторых, они пониже. Видно, да? Качество исполнения у него как-то не очень, отливка. Короче, я поставил заводские. Еще вопрос по поводу вот этой херни. Вот этой штуковины. Это заглушка, короче, электропривода стояночного тормоза, блядь, когда с кнопки ручник работает. У меня она нахрен не нужна. Так что я ее снимаю, потому что резьба в них разная резьба. Вот два болтика. Сейчас возьму, да? Два болтика. Два болтика. И у них шаг резьбы разный. На одном единица, а на другом 1,25. Ну, может быть 0,75 и единица. Вот такой вот шаг. Короче, ставим новые болтики и помчали.
Так, ребят, ну вот все установил. Противовес этот, заглушку я не ставил. Это заглушка для ручника, короче. Для электрического. Короче, вот что мы имеем. Люфты, конечно, все равно есть, там же зазоры должны быть. Но не скажу, что они какие-то там большие. Там вот так вот тут видно, да? Я не знаю, как вам покачать. Чуть-чуть люфтит, но, блин, намного меньше, чем было. Раза в 2-3, наверное. Ну, короче, вот такие вот. Поставил я оригинальные все-таки резинки. Ничего не стал тут добить. И придумывать, перерезать резьбу на том бабушке на этой. Чтобы вот сюда закрутить. Просто ее не поставил. Это получается только на электроручник. Здесь еще, может, дырку сейчас просверлю. Поставить пружину сюда. Ну, не знаю, тут уже стоит. Вот она, дополнительная пружина вот стоит. Кто-то ее уже ставил. Там ее тут не должно быть. Видимо, той же проблемы пытались избавиться. Вот такие вот, короче, дела. Потом покажу, что по передку. Ребята, здесь ситуация гораздо хуже. Смотрим, да? Сейчас я поставлю вас на стартивчик. И покажу, как это все ходит здесь. Потому что если так снимать, я сам трясусь вместе с телефоном. Смотрим, да? Сейчас еще вот отсюда возьмем. Так, да? Вот, берусь. Видно, да? Как телепается. И вот так стучит. Все, погнали чинить это все дело. Разбираем и ставим другое. Ничего сложного. Вот они, болты. Все. Раскручиваем, ставим другие. Газелевские. Так, ребят, ну вот что я сделал. Смотрим, сюда пружинки поставил. Пружинки поставил с 4. Но и они не подходят, они длиннее. Хоть и говорят, что с 4, они вроде не с 4 ни хрена. Вот они, эти пружинки. Это я еще взял на жопу. Это с 4. Короче, получается большие пружинки, а это маленькие. Вот эти маленькие, получается, нужно... Сейчас покажу. Эти маленькие пружинки. В общем, сейчас покажу. Вот эти. Вот получается вот этот хвостик. Вот этот хвостик. Я чуть-чуть, получается, изогнул его побольше, как бы укоротить, чтобы ее. И разогнул сюда. Чтобы она прям на скобу поставилась. А этот хвостик в обратную сторону сюда выгнул. Вот видно, да? И получается, выглядит все вот так. Выглядит все вот так. Поставил 2. Говорят, одну надо ставить. Я поставил на всякий случай 2. Люфта. Ну, как бы он есть, но он незначительный. Блин, еще машина качается, короче. Видно, да? Там он есть, но незначительно. Но вот эти пружинки вообще ему не дадут ничего люфтить. Вот они стоят. В принципе, все хорошо. Вот такие вот, ребят, дела. Ну все, ребят. Такой вот получился видосик. Всем пока, подписываемся на канал. И всем до свидания.